Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня с вами снова команда New Hope. И сегодня хотели бы ответить на многочисленные ваши вопросы по поводу того, нужен ли VPS, для чего он нужен, в чем разница, как его использовать. Первое, на что мы обратили внимание, когда в мае мы разместили на сайте бесплатную демо-версию, в течение месяца мы раздавали на неделю подключение и советника с возможностью работать на демо-счетах в течение недели. Мы всем объясняли очень скрупулезно и подробно. Это написано в инструкции, это указано в видео по установке, что необходимо использовать виртуальный сервер, либо dedicate сервер, то есть физический сервер. Но это необходимо для того, чтобы снизить пинг, то есть расстояние от торгуемого терминала до сервера брокера. Это первый момент, который был очень важен, который почему-то, как для нас было это очевидно, для клиентов, которые к нам приходили потенциальные, для них этот момент был не очевиден. Итак, смотрите. Во-первых, для чего нужен виртуальный сервер? Самый первый важный момент, который, наверное, знают все, то, что виртуальный сервер работает круглосуточно, без остановок, и это можно делать. Его можно обновлять, например, на выходных, когда рынок Форекс выключен, все остальные дни вы можете его использовать. Это огромный плюс, который позволяет вам подключаться к нему удаленно и, соответственно, нет необходимости постоянно держать включенным свой компьютер. Второй момент – это скорость интернета. Давайте представим, у нас компьютер подключен к интернету, например, 100 мегабит. Сетка, может быть 200 мегабит интернет скорость, но в дата-центрах в Лондоне, например, подключенная скорость интернета 10 гигабит. 10 гигабит это в 100, в 200 раз больше, чем любая скорость, которая есть у нас, доступная, по которой мы работаем. За счет этого скорость обработки, отправки и отсутствие задержек в узлах доставки кратно уменьшается. Это огромный плюс, который тоже нужно учитывать. Итак, следующий момент – это бесперебойная работа. То есть у вас, если на вашем компьютере отключился интернет или отключился свет, то вы не можете работать. У вас робот перестает торговать, вы не знаете, что происходит в текущий момент с вашим счетом и в каком состоянии находятся сделки. Зато при использовании сервера в 99,99, что ваш сервер будет постоянно работать без каких-либо сбоев. Дальше следующий момент – это расположение вашего сервера относительно сервера брокера. Это очень важный момент, на который большинство людей не обращают внимания. Смотрите, вот тут находится Лондон. Представим, это LD4, это Лондон. Отсюда раздается LMAX. Отсюда идет раздача LMAX. Следующий момент. Вот здесь, например, где-то в Германии. Здесь находится сервер брокера. И, например, вы клиент, который находится в Китае. А теперь представьте, по методу арбитража, либо любого другого частотно-торгового робота, что происходит? Вы вот отсюда получаете котировки вот сюда. А затем отсюда вы вот здесь вот у себя на сервере или на домашнем компьютере вы сравниваете, если торговый сигнал. Вот здесь вот, например, если, например, возьмем Китай, то у вас здесь будет пинг порядка 450 миллисекунд. Это почти полсекунды. Только котировка будет идти до вас, обновление. Дальше. И отсюда, увидев сигнал, мы будем доставляться сюда.
И отсюда уже еще 450 миллисекунд на расстояние. Еще 450 миллисекунд. При этом брокер с большой вероятностью, возможно, не у Elmax, но он напрямую, ну, предположим, с Elmax, ну, с большими задержками и плохим софтом, идет с Elmax сюда. У него пинг будет равен 20. Если это Германии, то это там 14 миллисекунд, ну, приблизительно. Итак, что у нас получается? Получается, что брокер получает котировки 14 плюс задержка плюс-минус там 100 миллисекунд, ну там скажем 120 миллисекунд. А вы доходите отсюда, котировка доходит до вас, и потом вы доходите до сервера брокера за больше 1 секунды, ну около 1 секунды, плюс исполнение, ну у вас получается задержка создается порядка 1 секунды. То есть вы теряете огромное количество времени на этом. А теперь смотрите, мы берем сервер, вот раздача Elmax. Вот тут вот берем сервер мы. Предположим, там пинг 1 миллисекунда. И вот тут где-то находится сервер клиента, сервер брокера. В итоге получается, что мы получаем котировки сразу же. И потом отсюда же отправляем запрос на открытие. И у нас суммарный пинг получается 1 плюс и вот здесь вот 14 миллисекунд. Итак, что мы получаем? Если бы мы торговали бы с Китаем, то у нас было бы 900 миллисекунд плюс исполнение, как минимум доставка сигнала торгового до сервера брокера. А в текущем варианте у нас получается 15 миллисекунд. Итого, разница очевидна. Это 900 миллисекунд, практически 900 миллисекунд разница. За это время, давайте посмотрим среднее исполнение. Среднее исполнение у брокеров это порядка на MetaTrader 4, это 80-300 миллисекунд. Это вам надо еще, чтобы вы не проскользили, вот в это время уложились. А у нас тут 900 миллисекунд. Получается, мы по-любому видим сигнал и входим очень поздно. И получается, время с очень большой задержкой, сигнал с очень большой задержкой доставляется, и, соответственно, мы теряем на этом. Чем ближе мы располагаемся относительно сервера раздачи, то есть нашего сервера в Лондоне, тем быстрее мы видим сигнал. Соответственно, тем быстрее котировка дойдет до конечного пункта назначения, это до брокера сервера. Получается, что мы экономим большое количество времени. Я думаю, это понятно. Вообще суть сервера использовать, нужен ли сервер, для многих станет очевидно, потому что когда мы экономим количество миллисекунд, мы экономим свои деньги, соответственно, мы их зарабатываем. То есть, чем меньше у нас расстояние, тем больше вероятность, что мы заработаем высокочастотным скальпером либо арбитражом. Дальше. Такое понятие есть. Есть такое понятие ВПС и есть такое понятие ВДС. В чем разница? Значит, первое это виртуальная приватная машина, ну, сервер. Значит, как это работает? У вас на сервере вот есть арендодатель, который вам дает этот сервер. Он на один сервер. Вот у него есть один сервер. Он на него ставит очень много маленьких серверов. Ставит их много. Их очень много. И получается так, что у них мощность становится такая, что они друг другу начинают мешать.
Они перегружают друг друга, они создают очереди. А при этом у них один процессор, ну, у них там 32 ядра, ну, пускай там, ну, пускай 32 ядра, и при этом у них, например, 32 оперативы. Я не знаю, давайте 64 пускай возьмем. Ну, вот теперь представьте, они сделали 50, часто бывает делают и 80 VPS на одном таком сервере. Получается, вы, торгуя, мешаете всем другим. Один кто-то нагрузил, сильно создал большую нагрузку, вот такую здоровую. Все вы потеснились. У вас у всех просадка идет. И создается очередь. Вы не можете обрабатываться отдельным ядром. У вас все идет как виртуальное ядро обрабатывает, потом отправляется на основное, сервер Windows или какая там операционка стоит, и через нее отправляются ваши запросы. Это все задержки. Если берем сервер, именно VDS, то там происходит как? Есть сервер, есть четко количество серверов, которые можно поставить. Ни больше, ни меньше. Они не мешают друг другу. Чаще всего делается запас под эти сервера. Потому что вы мешать не можете другим. Вам дают доступ до отдельного сервера. До отдельного ядра. До отдельного оперативки. То есть у вас как получается? Есть 32 ядра. Берут и делают, например, 16 ВДС. И на эти 16 ВДС выделяют по 2 ядра каждое. Также и с оперативкой. То есть у вас получается, что отдельное ядро, которое работает только с вашим сервером. Только с вашими обработками, запросами и доставкой. Тут невозможно сильно перегрузить как-либо. То есть у вас, если ядро перегружено, либо 2 ядра, то вы мешаете только себе. Вы не можете помешать всем. Это все равно увеличивает вашу обработку, вашу доставку до брокера. Но надо понимать, что если, например, у вас LMAX раздается с одного места, вы торгуете в другом, тут же где-то находится брокер. То есть вот это LMAX, это брокер, это VPS. Пускай будет это VPS. А теперь смотрите, получается, что у вас до сюда 2 миллисекунды и до сюда 2 миллисекунды. Здесь 2 миллисекунды и здесь 2 миллисекунды. Итого, как минимум, вы теряете 4 миллисекунды. Много это или мало, решать вам. Но если брать MetaTrader 4, то там исполнение бывает по 15, по 30 миллисекунд. Что мы сделали? Когда мы вот это все поняли, усвоили годами, прорабатывали и поняли, что надо с этим что-то делать. Это все задержки, с которыми нужно бороться. Мы взяли и сделали LMAX раздачу LMAX в том же месте, где и находятся VPS. То есть мы создали возле раздачи сервер, в котором находятся наши торговые решения в виде софта, инсайт и прочие нихоповские приложения для торговли. И часто брокер находится практически там же. Бывает, что расстояние доходит до 0,2 миллисекунды. 0,2 миллисекунды расстояние между VPS и клиент-брокером. За счет этого мы выкинули как минимум 4 миллисекунды. А также убрали задержку по передаче данных с сервера раздачи до сервера VPS. То есть тут, вот здесь вот в этом месте
0 миллисекунд. Не сколько-то, а 0. Потому что если мы ставим свои сервера дополнительно, то они соединяются по кросс-коннекту. То есть это прямой провод. За счет отсутствия задержек мы напрямую можем торговать у брокера. Это минимизирует любые задержки и потери, что кратно увеличивает вашу доходность. В кубе с этим мы ставим туда инсайт, и инсайт также увеличивает скорость обработки, отправки и торговли, потому что инсайт торгует по голым протоколам без самого терминала. Поэтому, если вы начинаете торговать, начинающий арбитражник, начинающий высокочастотный скальпер, да кто угодно, кто связан с высокочастотной торговлей, первое, что вам я могу гарантировать, что вам надо начинать с ВПС. Это 100%. Но если берете обычный ВПС, вы должны знать, что на ваш сервер, вот общий сервер, вот ваш ВПС, вот еще где-то, например, могут вешать, а часто это и делают, за 20, например, долларов взяли и вешают туда прокси. Что такое прокси? Это когда огромное количество трафика идет через этот сервер. Через ваш сервер проходит огромное количество интернет-запросов, интернет-информации, которые создают очередь, и у вас создается эффект горлышка, когда пропускная способность, сейчас я нарисую, когда огромное количество запросов идет туда, и они все скапливаются, и потом, чтобы пройти. За счет этого вы теряете, вы не можете причем узнать сколько, потому что когда расстояние отсюда, от вашего сервера идет до сервера брокера, у вас создается вот такие узкие горлышки, в которых вы можете вставать в очередь, и из-за этого у вас задержка увеличивается, вы никак не можете проконтролировать, что происходит в этих узлах. Поэтому такие сервера, именно VPS, чисто для настоящих скальперов и настоящих высокочастотников, арбитражников и всех остальных не рекомендую. Ни в коем виде. Всякие брокеры, всякие компании, которые предлагают VPS вам за $10, с огромной вероятностью, скорее всего, на них сидят VPS, на VPS сидят прокси сервера, ставятся, которые ретрансляторы. Скорее всего, у вас перегружен сервер дополнительными ячейками VPS, и у вас мощность сильно будет занижена относительно той, которую написано на сайте. Все это создает огромную задержку в торговле. За счет этого многие берут продукт, начинают плакать, говорят, он не зарабатывает. Мы человеку пытаемся донести как надо, но очень тяжело они воспринимают эту информацию. Для этого мы как раз таки и по вашим запросам, и по тому, какие вопросы возникают у клиентов, мы решили снять это видео. Поэтому мой вам совет, если вы торгуете, если вы купили продукт, и тем более, если вы купили Insight или Insight Hidden, ни в коем случае не экономьте на VPS серверах. Все это скажется многократно, все это скажется очень сильно на вашем качестве заработка, на вашей сумме дохода, потому что с одного сервера можно заработать, с соседнего сервера, который будет VPS, на котором будет прокси, невозможно заработать из-за большого количества задержек. Поэтому давайте подведем итоги. Если нет денег совсем, не торгуйте арбитражом вообще. Если вы не можете снять даже самый простой виртуальный приват-сервер, не торгуйте. Если есть возможность, начинайте с VPS. Если есть возможность и вы хотите именно зарабатывать стабильно, системно этим методом, а это сложный, кропотливый труд, арбитраж, то тогда я вам советую брать сразу сервер. Да, сервера стоят от $50 и выше. Мы свои, которые находятся с кросс-коннектом, проводом, с раздачей, которые намного
качественно настроены под высокочастотную торговлю, имеют уникальные специальные сетевые карты, мы вам предоставляем два тарифа, $60 и $100. Это большие деньги, но если вы ставите счет на $5000, то вы за один день заработать можете больше кратно, чем если бы вы закупили себе сервер за $30, сэкономили $30 и потом начали сливать. Лучше чаще переплатить в некоторых местах, понимая, за что вы платите, для того, чтобы заработать на этом. Наверное, на этом все. Если у вас будут возникать какие-то вопросы или уже возникли по этой теме, вы можете писать под этим видео. Также вы можете предлагать свои какие-то темы. Мы можем все это описать, потому что у нас огромная база информации. Мы знаем, как это работает. Мы можем рассказать вам про брокеров, про ликвид-провайдеров, про разные плагины. Всю эту информацию мы можем предоставить вам абсолютно бесплатно. Поэтому на этом все. С вами была команда New Hope. До свидания.